Марина Веретта процокотіла підборами по підлозі тюремної зали. Декілька сотень голів повернулись у її бік. Невже буде читати вірші свої, нам у колонії. Ця зала всіх бажаючих вмістити не змогла. Керівництво закладу попросило Марину провести вечір двічі. Звичайно, вона погодилась. Відна була судьбою, не дарована на радість, але сталася на бальшої. И теперь берегу, как хрустальный бокал, Но, извиняясь, а не устал, Я налюблю веру, надежду, улыбку, Абоянья щепотку, словно прилипну. Вот готов эликсир счастья. Берегу его вечно, как божье счастье Я вам желаю счастья, дорогие мои. И я счастлива, что сегодня с вами. До них давно уже так никто не звертався как якось дивно. Потом вони не стыдались своих эмоций, Но поки що слушали неуважно. Питання ставили некоректні, може навіть навмисне. Скільки вам років? Чому вы сюди приїхали? Такие вопросы практически задают в каждой колонии, потому что э, другая, допустим, была формулировка в последней колонии. Марина, почему вы к нам приехали? Вы же карьеру на нас не сделаете и денег на нас не заработаете. То есть примерно вот типаж вопроса. Поэтому я как-то внутренне я была готова и вот ответила, ответила следующим образом, привела пример, что я частый гость в детских домах, и дети меня ждут, Uh, просто они меня называют не там Марина Юрьевна, а тетя Марина приедете ли вы к нам? Uh, я говорю, что я да я должна, значит я обязана приехать, если люди меня ждут. Наверное, в эти заведения я тоже должна ездить. У Харьковской области приблизно 11 тысяч засуженных. У 117 колонии 490 осиб, цяю юнаки до 20 років. Марина Верета читає свої вірші у колонії в четверте. До того були дитячі будинки, будинки для інвалідів. Вона не може сидіти на місці. Вона сама вибрала для себе такий шлях. Аудитория была э, в этом заведении, она была моложе, скажем, возрастная категория, э, то есть э, юноши 18-25 лет, э, молодые мужчины. Э, конечно, сложновато было, но ничего, наверное, немножечко дрожали ножки, но я надеюсь, что в зала это не было видно. Но вот, я как бы... Старалась себя так бодро вести. Хотелось им подарить хорошее настроение, хорошее впечатление, чтобы какие-то светлые мысли их посетили. Я надеюсь, может, получилось как-то. Валентин запытал, для чего сюда приехала эта женщина. Сейчас он пришел за виршами, потому что Марина из сцены обещала за каждое питание свою книжку. У стихи, впрочем, были в большей мере развлекательные. Ну, как у вас стать развлекательные, Они были отдыхающие. Более отдыхающие. А если у вас... Болі... Серйозна, серйозна, Є... більш Є... Но, значит, я вам скажу, що после того, що здесь В, в містах лішення непосредственно опікування, то ему не приходиться не дітей. Спасибо, Боже. Кожна така марини на подорож потребує духовної реабілітації. А хто сказав, що буде легко? То есть для меня это мужчины, для меня это люди, которые пришли э, получить что-то, ну, что какую-то дозу духовности. Если я хоть маленькую толику э, дала этой духовности сегодня, то я считаю, что сегодня день прожит не зря. У этом месте почему то думаешь про генофонд нации, а еще про то, что сделали эти люди, которые так тянутся до поэзии. Как бы вы знали, сказал мне кто-то из охраны, у вас бы волосы на голове піднялося до горы. Называется «Прощай». «Прощай» прозвучало в трубке, и эхом пронзила насквозь. Мы чужие с тобой люди, забудь о наших связях. Приговор, который ждала ежечасно, и который хотел отвергнуть, но ты грубо, не смягчаясь, с размаху удаю по душе и телу. Бездомной. Кажется, моя печаль и боль Жаль, что чувство, данное в подарок Безжалостно растоптано тобой Дорогие мои, никогда так жестко не поступайте Даже если захотите уйти Из жизни любимого человека Я так женщина, обращаюсь к вам с этой просьбой Я хотел бы вам подарить тоже, да, если можно прочитать а... Вы удивлены? Если я... Нет, я, вы знаете, ничего жизнь и суету, Ночей бессонных пустоту, И что такое позабыть при неизбежности любить? Я буду жить своей судьбою, Не надо знать тебе какую. Это очень красиво. Сергей пишет вещи давно. Я к сам каже, из юности. Спасибо вам большое, что Спасибо. приезжаете, приезжаете, еще. Спасибо. Ребята довольны сейчас. придут к обсуждению, к обсуждению, к обсуждению. Да. Обсуждения, Но обсуждения, это все хорошо. Все. Вы знаете, я когда вышла, они мне сразу комплімент за зовнішність делали. Но это мне на самом деле не столько интересует. Знаете... А вот когда вы говорите после вечера, когда послушали мои стихи, наверное, это больше не ценнее для меня. Да и те люди ещё памятають, що однією з головних традицій православного благочестя була допомога тим, хто в неволі. Від малого до старого весь народ вважав це своїм етичним обов'язком Справою рятівною для душі Марина Веретта робить це по-своєму через поезію, громо пристрастий.